Всем доброго времени суток. Уважаемые партнеры, я Чихарев Геннадий, город Кемерово. Хочу показать вам свой кабинет, где мне пришли монеты. Как и было обещано, 100 монет покупаю и 100 монет дарит Рой-клуб. И вот монеты у меня в кошельке и уже начали свою работу, чему я очень рад. Хочу выразить огромную благодарность Владимиру Мошкину за столь замечательный проект, где каждый человек может в корне изменить свою жизнь в лучшую сторону, стать более финансово успешным и грамотным, потому как здесь проводят постоянное обучение. Могу сказать полной уверенностью, что вы точно не пожалеете, присоединившись к нам. Не раздумывайте, не теряйте времени, разбирайтесь, присоединяйтесь. Всем удачи!